Сегодня прошел ровно год с того момента, как мальчик Витя сбежал из Украины от правосудия. Он посчитал, что его подпись на бумажке евроинтеграции стоит намного дороже, чем жизни тех, кто погиб на Майдане, кто сегодня защищает границы Украины от так называемого братского народа, чем судьбы миллионов его избирателей на востоке Украины. За этот год мальчик Витя посмелел, перестал ромать ручки на пресс-конференциях и дал интервью российскому каналу. И что же он там заявил? Что он извиняется и готов понести наказание? Нет, он заявил, что хочет возглавить протестное движение в Украине. Витя, если ты считаешь, что ты можешь выйти из-за на юбке и приехать сюда, мы тебя ждем. Патриоты, врага и предателя украинского народа, сжечь! Нехай за кожна кремлівська тварина, що Маріуполь – це Слава Украине! Героям!